забыл, дисциплина, петляет. Отошнет, не только брызг. What it is. The matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very moment. You can see it when you look out your window, or when you turn on your television. You can feel it when you go to work, when you go to church, when you pay your taxes. The world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. What truth? That you are a slave. Even now, in this very moment, you can see it when you look out your window, or when you turn on your television. You can feel it when you go to church, when you pay your taxes.
то они шестые. Нет, глина какая-то. Повесьте нахуй, смотри. Не, мне кажется, ни хрена там ничего не держит. Мне просто интересно, сколько воды. Порвешься с лебедки, то нас всех вытащит. Да. Расчехляй, твои штаны. Да. Ну вот он. Подождем остальных, что ли? Желтенького. Мы тут поехали, мы проверим. Нет, ты только не проверим. Если вот он не капает воды. Не, вообще он. О, вообще по лайку.
глубоко. Я уверен в этом. Тут мало, тут немного воды.